Приветствую тебя на полезном канале. В этом видеоуроке ты узнаешь о 3 растениях, которые помогут избавиться от храпа. Храп отравляет жизнь не только домочадцам, но и самому храпуну. Дневная усталость, раздражительность, ухудшение работы мозга, возникновение сердечной недостаточности и прочие проблемы со здоровьем – вот последствия ночных трелей. Многие специалисты считают причиной храпа расслабление мягкого неба и небного язычка во время сна. Из-за определенных анатомических особенностей носоглотки возникает характерный вибрирующий звук. Мечтаешь избавить своего благоверного от храпа и наконец хорошенько выспаться? Решение есть. Ученые считают, что употребление некоторых продуктов способно избавить от храпа. Мята. Употребление горячего чая из мяты на ночь поможет избавиться от слизи в легких и облегчит дыхание. Также полезно в этом отношении эфирное масло мяты. 2-3 капли раствори в стакане теплой воды и прополощи этим средством горло. Ингаляции с использованием масла мяты точно лишними не будут. Оливковое масло. За 3-4 часа до сна при помощи пипетки нужно закапать в каждую ноздрю по 1 капле оливкового масла и постараться поглубже втянуть средство. Курс лечения примерно 3 недели. Кардамон. Кардамон хорош не только для приготовления волшебных блюд восточной кухни. Эта специя обладает уникальными свойствами разжижать мокроту и облегчать дыхание. В стакане воды раствори 1 чайную ложку меда, добавь щепотку корицы и 1/2 чайной ложки молотого кардамона. Пить средство нужно непосредственно перед сном. Натуральные средства позволяют, если не полностью избавиться от храпа, то уж точно уменьшить его громкость. Врачи советуют избегать употребления на ночь молочных продуктов, они затрудняют отхождение слизи. Также нельзя курить перед сном, чтобы не раздражать слизистую носоглотки. Сладких тебе снов! Перед применением этих рекомендаций проконсультируйся с врачом, ставь лайк под этим видео, подписывайся на полезный канал, нажимай на колокольчик и поделись полезной информацией со своими друзьями.